Ты что сделать-то хочешь? Потушить чуть-чуть пожар. Угу. Это не пожар, а костер. Огонь. Огонь. Костер. Все, доволен? Счастлив? Да. Сейчас еще. Он может быть куда угодно. Куда сможет. Отлично. Быстро. Еще потушил? Почти. Еще я не заметил. Я думал, что не будет, а будет. На меня посмотри. Что? Доволен? А это кто еще там приехал? Гости у нас. А, вот. Ага. Ладно, я буду. Гранатомет привезли. И снайперскую винтовку. Папа, почему снег чуть-чуть тушит огонь? Потому что снег это же вода, твердая только. А вода огонь тушит. Все, выключаю.